Всем привет, друзья! Сегодня я расскажу про героев ПВЕ, про то, где их можно получить и как их получить, и что лучше прокачивать. И даже расскажу для тех, кто немного донатит в игру при старте игры, какие лучше наборы брать, чтобы в будущем они приносили плоды. А перед самым началом ролика, как всегда, реклама нашего телеграм-чатика. Уже 209 подписчиков. На 300 подписчиков будет розыгрыш на, получается, на 1000 алмазиков. Переходите в чатик по ссылочке в описании, подписывайтесь. Тут есть и общение, и раздел «Продам, отдам замок», и вопросы-ответы, небольшие мои услуги, и рабочие коды, и все остальное. И также я запустил копилку розыгрышей. Вот этот вот, смотрите, разделчик. Тема она закрытая. Тут каждый человечек может пожертвовать на розыгрыше определенную сумму. Вот смотрите, от 10 рублей там и выше без разницы. То есть уже игроки чата, то есть участники чата, нажертвовали на розыгрыш. И в завтрашнем видео, завтра я запущу очередное видео будет, я запущу старт нового розыгрыша. То есть вы сами себе организовали розыгрыш. Чем чаще вы это будете делать, тем чаще будут проходить такие розыгрыши. Я буду проводить и там на 300 участников, потом на 500 участников от себя розыгрыши. А вот данные розыгрыши — это все ваши пожертвования, ваши вклады, ну и может быть вы там выиграете, интереса будет и все остальное. Ну теперь с вами непосредственно перейдем к теме ролика. Для начала, что такое ПВЕ? Надеюсь, вам понравилась данная вставка. Я очень старался. ПВЕ сражения, как вы поняли из вставочки, это как раз сражение против лагерей, мобов и так далее, там коней, крабов и всего остального. И на что лучше сделать упор развития, то есть в игре? Естественно, нам нужно сделать упор как раз на ПВЕ битву. То есть потому что мы каждый день заходим, играем, что-то там убиваем и так далее. То есть большую часть сражений мы проводим как раз в ПВЕ. И первое, что я хотел вам рассказать, начнем, конечно же, с русалки. То есть, понятно, видео про героев, но русалку нельзя забывать. То есть, на первом уровне мы получаем с вами русалку. Русалку Скарлет. Ну, не на первом уровне, она там дается на 5-м, наверное, уровне или на 4-м. Она бесплатная, мы ее быстренько открываем. Все. Алексия у нас платная, она стоит дорого. И, кстати, я там не считаю, что у нее такие хорошие, прям огромные параметры, приятные, чтобы покупать ее за такие деньги. И на 20-21 уровне, точно не помню, у нас открывается Ундина, когда мы заканчиваем вторую главу обучения, то есть выполнение заданий. Вот эта русалка очень важна, и я лично ее советую вам в первую очередь прокачивать. Потому что если мы нажмем преимущество, тут всякая скорость, поход на угрозу, приятно, плюс 30%, потому что когда ходят походы долго, прям вообще. Выносливость войск плюс 20%, это при грабеже тоже приятный бонус. И самое главное, смотрите, расход очков стойкости минус 30%. Эта русалка дает на максимальном уровне. Теперь давайте перейдем на карту, найдем коняшку. Вот она, коняшка. И когда, видите, я нажимаю атаковать, 70 стойкости. Исход, сток. В стоке мы тратим 100 стойкости. Минус 30%, получается 70. Это как раз что дает нам русалка. Поэтому запоминаем. И первый пунктик, Ундину прокачиваем первый, когда достигаем, там, проходим все главы, стараемся это побыстрее пройти, получить. Даже там мы ее будем во время прокачки проходить, то есть улучшать там 10, 20 уровень и так далее. Это уже будет минус затраты нашей энергии. Энергия — это
стойкость Word, она находится вот это вот окошечко, то есть наша энергия. Мои ролики исключительно для новых игроков. Они для более старых, я думаю, уже все там разобрались в игре, кто давно играет. И теперь давайте перейдем к самим героям. То есть у нас есть 3 героя с вами, которые тоже уменьшают расход стойкости, повышают скорость похода, которые созданы, в принципе, для PvE сражений. Их, то есть Пегги, вы получаете бесплатно, там прям на 6 уровне замка, когда проходите первое вообще обучение по игре. Там написано сильнейший герой PvE и так далее. Пегги вы получаете с 1 звездочкой. Пегги в найме не выпадает. И как раз вот эти вот слова про донат в начале. Многие там покупают ежедневные наборы, там покупают пропуски и все остальное. То есть лучше зайдите в VIP, купите наборы Пегги там на VIP 1, на VIP 2 и так далее. Прокачайте звездный уровень данного героя, прокачайте ему навыки. И вообще нужно в игре ориентир держать, я так понимаю, для PvE сражений. Потому что каждый день мы заходим, что мы делаем? Мы бьем мобов. Ну да, у нас там происходит PvP сражение, там 2 раза в неделю, события, 3 раза там, ну как, 2 раза у нас идут вещи рифы, войновод и присутствует венец королей. Там как раз вот PvP сражение. Если вы в этом участвуете, для PvP сражений у вас там такие герои, как Фелиция, Тамир, другие бесплатные герои. То есть мы их прокачиваем, в PvP их используем. Пегги как раз у нас для PvE сражений. Если мы вот сюда вот нажмем, видите, расход очков стойкости минус 15%. Это как раз на звездном уровне номер 2. Скорость похода на угрозу. Если мы откроем звездный уровень, то следующее улучшение, 3-я звездочка, расход очков стойкости будет минус 17%. Естественно, у нас повысятся вот эти вот все другие параметры, уровень прокачки, бонусные очки параметров и скорость похода на угрозу и лимит похода на угрозу. Это первый герой, который уменьшает расход стойкости. Получается она бесплатно, а с 1 звездочкой она уже вам будет давать определенную скидку. Давайте сразу покажу, где ее наборы. То есть вот тут вот открываем VIP. Вот. Прям VIP 1, первый набор, смотрите, 20 карточек. То есть следующий набор, еще 20 карточек, но вы не улучшите, вам нужно покупать как минимум 2. То есть в итоге вы еще 1 звезду прокачаете, плюс получите. Это вот полезный донат, который вы каждый день после будете убивать крабов, коней, там всего остальное, чтобы расти и чтобы меньше тратить стойкости. Вам лучше изначально прокачать Пегги. Потому что данный герой, во-первых, он золотой, во-вторых, от него очень большая польза. Давайте перейдем дальше. Какие герои еще у нас снижают? Джен Ши. Это герой. Раньше его давали, когда мы с вами делились 3 раза. Это с телефона можно было сделать, с Android версии и так далее. Мы прошли снайпера, 3 раза поделились, нам давали карточки там после заданиях в ежедневных. Сейчас данную функцию убрали данную функцию. Кто успел прокачать, вот как я, кто-то может быть сильнее и так далее. Но в таверне, в найме она больше не падает. У нее тоже, видите, расход очков стойкости 16%. Вот 4 звездочки, 16%. Если бы повысился звездный уровень еще выше, то расход, видите, был бы 18%. Данный герой, получается, для PvE тоже снижает расход. Если вы соберете отряд и будете пробивать отрядом Пегги плюс Дженши, ну, в принципе, у вас будет большая экономия. Все я сейчас покажу на примере. И следующий герой — это Ариана.
она тоже дается бесплатно. Данный герой выпадает в событии капитана Флинта. Сейчас это событие, насколько я знаю, в новых королевствах немножко поменяли. Оно присутствует, оно есть, но чтобы получить именно карточку за убийство призрака, вот этих пиратов, нужно именно создавать кооперацию самому. Поэтому сейчас я знаю, насколько я знаю, в новых королевствах кто выставляет, тот и создает добивающую кооперацию. Если, может быть, какой-то момент я точно не могу сказать, но именно в этом событии вы можете получить, и в кооперации вы должны либо присутствовать, либо создавать кооперацию, и игроку дается только одному, либо вот всем участвующим в последней кооперации. Этот момент я точно сказать не могу, потому что это все переделали. Раньше давалось вообще всем членам Альянса, даже которые не участвовали, карточки за убийство, там можно было там неделю не заходить, и потом заходишь, и у тебя фул звездочки на Ариане прокачаны, то есть получены карточки. В нашем же королевстве данное событие всего лишь было один раз, и максималочку, вот что получилось у меня, это тоже 3 звезды, это 14%, и скорость похода на угрозу аж 60% повышается. То есть вот эти вот 3 героя, они созданы для ПВЕ и экономят, как раз экономят нам стойкость, которая в будущем расходуется просто тоннами. Давайте теперь покажу на примере. Я не уверен, что я сейчас без усилков, конечно, пробью коней. Кони сегодня прям стали явно сильнее, чем были до этого, потому что до этого я прям вообще легко пробивал 5. Сейчас же найти бы ее еще. Так, вот он, 5, да. Сейчас же это не пробивается. То есть на данном этапе игры я не могу с 2 героями без усилков, там, допустим, с Пегги и с Дженши, пробить 5 коня. Но с Пегги Фелиция вроде бы я сегодня пробивался без усилителей. Сейчас отправляем, в принципе. Блин, что я... Да, отправил. Давайте я это отзову. Пофигу на золото. Смотрите, сейчас вот 400... Нет, не обновилось сейчас. Вот, смотрите. 501 стойкость. То есть, когда мы нажимаем на коня, мы тратим 70%. Ну, 70 стойкости. Сейчас я выберу. Так, ну где-то вот так сделаем. И нажимаем поход. Вот смотрим сюда, мы потратили с вами 45% стойкости, то есть 45%. А будь 2 героя, мы бы там потратили еще минус, там в районе 15%. Данным моментом в игре экономите свою стойкость, настраивайте походы, настраивайте оружие героев на персонажей. Следующие ролики будут именно по данной тематике, по героям, по оружию героев, какое оружие нужно для ПВЕ исключительно, чтобы там наши герои становились сильнее. Подписывайтесь на канал, переходите в телеграм-чатик. Всем спасибо за просмотр, всем пока.